вообще тут ветров в этой долине мало. Но вот в этом месте долина самая широкая. И вот тут поверху все время дует ветер на этом холме, на этой горке. И поэтому все деревья растут с той стороны. А с этой их ветер. Ой, какое интересное колючко вот здесь. Что, не знаю, как называется. Там наперстянка синенькие. Сейчас цветет. Колокольчики какие-то. Такие вот. Сегодня наконец-то месяц дождей кончился. Пришлось прямо дождь прогонять. Я себе пообещала, что я лучше поливать буду. А то картошка сгниет. Такая панорама. Внизу трасса, которая вообще-то ведет в Усть-Кокск.